Мне не нужна вся эта столичная братья. Я живу в Мурманске, и мне тут нравятся эти красные лица на заснеженных белых улицах. И как на той стороне залива сопки сутулятся. Так, друзья, всем привет! Opel Antara. Боремся со шкрежетом, со шкрябом, я не знаю как. Когда тормозишь, они поднагреваются или что, блин. Ну уже тут боролся вот с колодками, там вычищаешь их каждый раз, они все равно скрипят. Короче, снимаем тормозной диск, вот откручиваем здесь задние две эти. Два болта, короче, и откручиваем. Но у меня плохо шел, я кувалдочкой подстучал. Вроде как-то вышел. Сейчас, короче, хочу болгаркой края все пообточить вот эти вот. Потому что он с нормальным уже буртиком, может из-за этого, тут подбивал уже лишнее молотком. Попробую болгаркой все аккуратненько сточить, ровненько. И все поставить обратно, посмотрим, может что изменится. А то вся улица смотрит, когда тормозишь. Скрежет идет. Я не знаю, как вам показать вот этот буртик. Причем он вообще нормальный. Ну тут все это надо отбивать. Смотрите, сколько чвачи. Не знаю, это поможет или нет. Вот это фигню эту все буду счищать. Тут самое интересное, смотрите, куски такие. Как-то так. Сейчас, ну, болгаркой. Сначала таким кругом. Нет, сначала, если уж прям вообще жесткое, то сначала таким кругом. Потом вот таким 80-кой вроде. Да, 80-ка, 80. Потом покажу результат. Ну что, вот результат. Что получилось. Солнце светит, в камеру вообще ничего не видно. Ну, тот диск получше, конечно, сделал, тут поторопился. Погода сегодня теплая у нас, 23, наверное. Солнце то побольше. Сегодня в ночь на работу. Друзья зовут. Перчатка подпалась. Ездить покупаться, так что поторопился. Ну, так тоже пойдет. Главное, нет этих кантиков. Ну все. Ну, конечно, лучше всего съездить к токарю. Я к этому вас не призываю. Лучше съездить к токарю. И все. И он вам отточит, нормально снимет там чуть-чуть. Будет нормально. Ну и такой способ способен тоже на существование. Так что посмотрим дальше результат. Что, друзья, вот все едем. Нормально, ничего, короче, не шкребет. Все офигенно. Вот оттормаживаюсь.
нормально. Уже специально потормозил получше. Все четко. Так что если будет скрежет, короче, колодки тут ни при чем. В основном диски. Only get one shot, do not miss your chance to blow. This opportunity